Ты родич мой, мы сыновья земли, земли без перекрестков и границ. Земли такой пока что нет, но будет. Клянемся, если раньше не клялись. О чем эта дорога? Если прав, будь с гордым горд, он не отец пророка. Будь с робким, робок, он тебе не рад. Я так и поступал, клянусь, дорога. Не всем, кто ждал, помог, ведь я не бог. Что в силах одинокого поэта? На все вопросы не нашел ответа. Но людям я не лгал, хотя и мог. Две истории у нас с тобой. Нет, одна, за ложь мы не в ответе. На земле живем мы не чужой, на земле, а не на постаменте. Неспокойство дружбы нам дано, в братстве мы не знаем одиночества. Разные у нас и имя, отчество, но отечество у нас одно. Я рожден в стороне, где живут воедино все части света. Есть края, где не знают обычных сибирских морозов. Есть края, где не знают аральского знойного лета, где другие границы между частями света. Океаны не покидают землю, они верят. Солнце сердцем бьется в земле, оно верит. Мы сами себя для жизни растим. Нет востока и запада нет, есть восход и закат, есть большое слово «Земля». Большое на всех языках. Люди, граждане всей вселенной, гости галактик, хозяева шара, вы не хотите пропасть бесследно? Живите, живите, живите с шаром!